Привет всем любителям вкусно покушать. Давненько у нас с вами не было супчиков, а особенно супчиков простых и очень вкусных. Сегодня приготовим сырно-сливочно-грибной супчик. О, с гренками. Я заранее уже нагрел воду, 1,5 литра у меня уже закипает в кастрюльке. Отправляем одно куриное филе, лавровый листик. Овощную пережарку мы сегодня делать не будем, поэтому вот репчатый лук один я напополам разрезал и вот в таком виде отправляем в бульон, чтобы лук отдал всю свою ароматику и вкус. Потом мы просто это удалим. Наш бульон должен хорошо провариться в течение минут 15. За это время мы подготовим все остальные ингредиенты. Берем грибы-шампиньоны и вот на такие кусочки нарезаем грибы. Грибочки я нарезал. Теперь мы берем сковороду. Я возьму сковороду вок и ее в сухом виде очень хорошо разогреваем, чтобы она прям вот горячая-горячая была. Отправляем грибы в сухую сковороду и прям очень хорошо нам нужно их обжарить, чтобы из грибов выпарилась вся влага. А свой сегодняшний рецепт я, кстати, позаимствовал с канала Алины. Такая известная щебетунья есть на ютубе. У нее 1,8 миллиона подписчиков. А у меня есть рубрика «Рецепты от известных блогеров». Вот сегодня супчик от Алины. Пробуем и дегустируем. Пока грибы обжариваются, давайте нарежем морковку. Вот такими вот полукружочками ее нарежем. Ну и сразу давайте нарежем картофель. На вот такой вот небольшой кубик берем и нарезаем. Грибы пока не солим и ничего к ним не добавляем. Ждем, когда из них выпарится жидкость. В качестве сырной основы мы будем использовать сыр Дружба. Берите любой фирмы, которая вам больше нравится. Берем вот такой вот сырочек и на крупной терке натираем. Грибы у нас отдали влагу. Давайте их посолим по вкусу. Ну а также грибам добавим сушеного чеснока. Можете использовать свежий, кому как больше нравится. Ну и хорошо перемешиваем. Сейчас соль выдавит остатки влаги, а грибочки наши промаринуются чесночком. Грибы с чесночком мы буквально минуту максимум еще обжариваем и выключаем огонь. Пусть они лежат, отдыхают. Ну а мы в это время сделаем гренки, которые будем подавать с супом. Я беру вот такой вот пшеничный покупной хлеб на паре. Вы берите любой батон белый. Нарезаем кубиком. Я поставил разогреваться сковороду, на которую отправляем топленое масло. Хотите, можете использовать сливочное. В масло отправляем наши сухарики. Ну и вот так вот помешивая, обжариваем сухарики, пока они не станут хрустящие, золотистые и прям очень вкусные. Бульон наш готов. Вытаскиваем лук, лаврушку. Ну и, конечно же, курочку. В бульон мы отправляем картофель. Ну а также сразу отправим в бульон морковку. Обжаривать ее не будем, чтобы она не дала вот этот вот оранжево-желтый цвет нашему супу, чтобы он получился белый, сливочный. Отправляем морковку с картохой. Варим до полной готовности картофеля.
Сухарики посыпаем сушеным чесноком. Ну и сразу по вкусу добавим немного соли. Не забываем перемешивать, чтобы они у нас не подгорали. Куриную грудку нам нужно, конечно же, нарезать на небольшие кусочки. Вот так вот ее, горяченькая. Разрезаем. Ну и вот так вот на кубики нарезаем. Ну и напоследок мелко давайте нарежем один зубчик чеснока. Прям вот так вот мелко берем и шинкуем. Картофель у нас практически приготовился. Прям вот слегка-слегка осталось его доварить. Ну и теперь начинаем собирать наш суп. Отправляем в наш суп грибы. Возвращаем обратно курицу. Добавляем плавленый сыр. И вот так вот, помешивая, начинаем растворять сыр, чтобы он расплавился и стал вот таким вот сказочным и очень нежным сливочным бульоном. Ну и добавляем свежий чесночок. После того, как сыр растворится, наш бульон, наш суп закипит. При кипении примерно 5-7 минут его еще проварим, чтобы наши ингредиенты, скажем так, поженились, чтобы вкусы все перемешались и у нас получилась просто нереальная бомба. Конечно же, не забудьте попробовать на вкус, добавить там соль, ну и довести до ума по своим вкусовым предпочтениям. Вот такой вот прекрасный, очень сливочный, нежный у нас получился супчик. Берем вот так вот половничек. Опачки. Вот так вот. Добавляем сухариков. Ну и сверху вот так вот зеленью посыпаем. Ух, прям с удовольствием я его сейчас слупасю. Давайте попробуем эту вкусняшку. Горячо, но очень вкусно. Прям не терпится. Прям такой вот очень нежный, такой вот прям мягкий вкус сырного бульона. Сухарики хрустят, грибочки очень вкусные. Вот такой вот у нас получился сегодня простой, очень сытный и нереально вкусный супчик. Алине спасибо за рецепт. Ссылочку на ее канал я оставлю в описании. Вдруг, если вы не знаете очень известную щебетунью, то переходите к ней на канал и просто заряжайтесь позитивом. Она прям очень позитивно, прям вот с первых секунд мочит прям очень-очень. Ну а я на сегодня с вами прощаюсь. Смотрите следующий рецепт. Увидимся там. Пока-пока!